Хи-хо-хи, отзовитесь, профессор. Хи-хо-хи, сбился я с пути. Наверняка она снова где-то присела, чтобы записать свои наблюдения в блокнот. Если уж профессор делает свои заметки, то весь мир для нее умер, если только она сама не умерла. Хей-хо-хей, знак подайте, профессор. Хей-хо-хей, как мне вас найти, профессор? Я должен ее найти, иначе она замерзнет. Нет печальнее конца для такого человека, как она. Сам бы только оттискать. Ну а старым? Поболтать. Но чеснок поможет быстро. Вам от ныне пылким спать. В том, что нет его полезней, убедиться сможешь сам. А это кто? Не местный. Вот это да. Замерз. Застыл. Заледенел. И, похоже, навсегда. Водкой. Мы ему нос натрем. Горчицей, перцем, чесноком, пахучим, пряным, смачным, жгучим. А почему здесь каждый на шее носит чеснок? Чеснок. Я отвечу на ваш вопрос. Фурункул, язву и понос. Излечит пряный, смачный, жгучий наш всемогущий друг чеснок. Нам уже не раз помог. А теперь позвольте показать вам комнату. Прошу вас, проходите. Наш самый шикарный номер. Посмотрите на эти роскошные кровати. Но, вы нигде не найдете лучше. А за этой дверью, господа, вас ждет нечто великолепное. Самая современная ванная комната. Сара, я же 1000 раз тебе говорил. Ну-ка, вон отсюда! Сара, моя дочка, в ванной будет тотчас же свободна. Нежней улыбки девичьей видеть не пришлось. Какой же он застенчивый, этот милый юный гость! И спится дом! Мне грежу я наяву, и лишь мечтами все.
тишине я живу, о тебе при луне мечтаю я и забор. В такой прелестной девушке чудес в целом мире прежде не встречал я. Чем занята ты в час ночной? Так шью. Ну, посиди со мной. Прилежной девушки такой не встречал я ни одной. Когда же ты прильнешь ко мне в тишине? Ждет душа, не дыша, когда придешь ты ко мне. Любитель плоти женской. Служанки в мире ни одной нет прелестней. Мерзкий. Чей-то голос манит за собой. Не бойся, ко мне навстречу, мой ангел, поспеши. Темной страстью одинокой души тебя призываю в полночной тиши. Не знаю.
Прошу прощения. Добрый вечер. Вы ванну собирались принять? Я вам помешала? Вовсе нет. Не сердитесь на меня. Жизнь моя так скучна. Чесноком в изголовье, в холодной спальне вечно я одна. Твой строгий папа дочку держит взаперти. Взаперти? Хоть 18 мне почти. Я все дрожу. От чего не скажу. И желание мое невозможно унять. Ванну с пеной принять. Добрый вечер, не пугайся меня, ангел-хранитель, на зов твой дитя явился. Тебя на бал я пригласить буду рад. Бал этот длится каждый год до утра. Все твои грезы воплотит он стократ. Если мне безоглядно доверишься ты, я исполню все мечты. Нас на крыльях эта ночь унесет. Мы отправимся в полет, лишь часов раздаст собой полуночный бал навеки обручен. Профессор, профессор, он здесь! Кто? Он! Я видел его! Ты чушь несешь, мой мальчик? Это твои фантазии или что? Сара! Боже мой! Теперь у нас будут неприятности. Я же 1000 раз тебе говорил оставаться в своей комнате. Говорил? Нет, папа. Хочешь неприятностей, да? Ну ничего, я научу тебя, как слушаться папу. Йони, ну что ты делаешь? Сарочка! Будь проклята, эта банда! Ты будешь паинькой? Да, папа, я никогда не буду больше принимать ванну. Чувствуете запах тлена? Он здесь был, но не укусил ее. Слава Богу, не укусил. Хочет соблазнить, вот негодяй. Кровь добровольцем им, наверное, больше по вкусу. Звезды смотрят вниз, о, любимая, проснись. Я хочу с тобой побыть наедине. Сара, появись, на призыв мой отзовись. Неужели в ночь такую ты откажешь мне? Что за вздохи при луне? Смолкни, наконец, начеку, отец. Я тебя люблю. Замолчи, молю. Вместе мы навек. Что за человек? Да пойми же, папа услышит. Сара, послушай. Здесь мне так душно. За горизонтом навек свободной стану я. За горизонтом исполнится мечта моя. Рухнет между нами стена. Сара, только ты одна мне нужна. И мы взлетим выше птиц. Для моей любви нет границ. За горизонтом земля бескрайняя лежит. За горизонтом нас ждет совсем. Ой, я, кажется, забыла губку. Губку? Ну зачем тебе губка? А ты можешь мне ее принести?
пожалуйста, пожалуйста. Можно или нет, не могу найти ответ. Я так устала по чужой указке жить. Все в моих руках, и никто мне не докажет, что принять подарок — это значит согрешить. Путь не близок, ну и пусть, я к утру вернусь. Сара! Что? Что случилось? Где она? Я не знаю. Ее туфли, вот злодей. Что он сделал с ней? Я предупреждал. Он ее забрал! Я отправлюсь в путь. Как ее вернуть? Даже в петли, дочь, отыщу я. Не отпущу я! Дьявол не дремлет! В замок, немедля! Сара! Сара! Горячей воды! Живо! Горячая вода тут не поможет. Он мертв. Вот они, следы укуса. Такие миленькие, маленькие дырочки. Вот, значит, как они его. Раз, два и высосали. Больше медлить не годится. Нам придется потрудиться. Или он преобразится и вампиром возродится. Верное средство. Вонзаем кол прямо в сердце. Что? Вы хотите? Мужайтесь, мадам Шагал. Тело вашего супруга уже не воскресить. Но его душу мы еще можем спасти. Хоть и выглядит достойно, но скотиной был покойный. Волокита нахал. Мне проходу не давал. Слава Богу, этой ночью не придет ко мне он точно. Был он жуткий ловелас, только пыл его угас. В сердце кол вонзить я не позволю. Пусть достойным будет твой конец. Спи, усни навеки. Я одна на свете.
Это Шагал. Я объясняла. Нужно было сразу проткнуть ему сердце. Не губите, братцы. Я ведь безопасный. Он укажет нам дорогу к ней. Говори ясней. Беглянки дочки. Да. Вперед, друзья, за мной. Скорей. Его помилуем, пока полезен будет нам он. И вместе мы наверняка найдем дорогу в замок. Господа, хвала дороге, что сюда вас привела. Как всегда, гостей желанных дарит мне ночная мгла. Ничего срочного, ваше сиятельство. Мы совершенно случайно забрели сюда и хотим лишь одним глазком взглянуть на ваше роскошное жилище. Конец 13 века, если я не ошибаюсь. О, вы, я вижу, человек с образованием. Добро пожаловать, господа. Чувствуйте себя как дома. Сладок и прекрасен этот призрачный сон. Я во власти искушения во сне. Жду я в час полночный, что неведомый зов из глубины веков раздастся во тьме. В бесконечность мир падет у ног твоих, и любовь продлится вечность. Так прости же с мирской суетой, и взамен обретешь бессмертие. Доверься мне, лети же со мной над пропастью, над бездной, между светом и тьмой. Сквозь время и пространство над грешной землей. Госпожа профессор, граф ясно сказал, следуйте со своей мечтой. Значит, Сара все еще здесь, в замке? Этот парень уж слишком опытен. Кто? Граф. Граф? Пытается нас одурачить, а сам почти раскрыл свое инкогнито. Он птица ночная, и приют его мрак. Клянусь, я узнаю, где его саркофаг. Его саркофаг? Ну, в смысле, гроб, в котором он днем отсыпается. Вы имеете в виду могилу?
не могила, мой мальчик, а склеп. А в каждом замке имеете что-нибудь в этом роде. Мы немедленно отправляемся на поиски склепа. Мальчик мой, ну где ты там застрял? Поторопись! Если б в этом подземелье было посветлее, я бы с честью принял бой, как герой. Пыльно, плесенью могильной пахнет слишком сильно. Как же долг исполнить свой? Что со мной? В сердце ужас ледяной. Гляди-ка, в ряд 3 гроба стоят. Уверена я, разгадка именно там. А чтоб цели достичь и тайну постичь, придется вниз спуститься нам. Кажется, я намертво застряла. Так не пойдет. Придется тебе самому действовать. Самому? Да. Ты должен проколоть им сердца. Проколоть сердца? Умоляю, госпожа профессор, все что угодно, только не это. Ну не будь же тряпкой. Открой гробы. Гробы? Подумай о дочери Шагала. Ну, крышки прочь. Кто там лежит? Это граф. Отлично. Следующий. Кто? Это его сын. Великолепно. Молодец. Теперь бери сумку. Достань молоток и один колышек. Ты должен воткнуть колышек. Между 6-7 ребром? Да. Я не могу. Никакого от тебя толку. Ладно, поднимайся наверх. Черт побери. Ну все. Все приходится делать самой. Просто беда с этой молодежью. Всем пора проснуться. Мог бы ты заткнуться, а? Ой. Ты чего? Забыла про бал? Пора вставать. Бал? Ха. И не мечтай об этом. Тебе туда не попасть. Это еще почему? Фейс-контроль. Черт побери. Но в таком случае поспим еще немножко вместе. Постыдись, Шагал. С чего бы это? Кусаться, пить мою кровь и... Ну и что? Таков закон. Каждый берет у ближних то, в чем нуждается он. Титул, почет, богатство, веру, надежду, любовь. А кто-то сладострастно пьет чужую кровь. Сара! А, это ты? Кругом голова. Слава богу, ты жива. Я с тобой, и нам не страшен больше граф. Лишние слова. Объясни, изволь, сперва мне, как посмел ворваться к даме, ты не постучав? Сара, я к тебе спешил из последних сил. Я не опоздал? Ну, а чё будет бал? Нам бежать пора. Танцы до утра. В этом платье пойду я на бал. Это тоже подарок от графа. Пора, бежать пора. Я хочу танцевать. Оставайся, Альфред. Возвращайся домой. Граф так нежен со мной. Опомнись, молю, снова я. Но графу дала слово я. Этот каприз твой странный. Ты отвернись, я встану. Сейчас будет обед на славу.
вечный голод пробудил. Кто этот голод утолит? Никто из нас одет не будет сыт. Новый жертвой час настал, исполним ритуал. Кто этот голод утолит? Никто из нас одет не будет сыт. Пускай от ужаса трепещет мир, не закончится кровавый этот мир. Свой голод яростный не утолит вампир. Теряйте надежду, пленный звезд, долгожданный безгрешный явился к нам власть. Предсказание сбылось, отворятся двери в сумрачный зал. И мгновение спустя звездное дитя красотою околдует полуночный наш бал. Смерти и любви познаешь цену сама, от всего былого вдали. Манит искушение, сладкий дурман. Как сопротивляться ему? Царит над миром тьма, и рвется душа в эту тьму. Сара, я спасу тебя. Он ее и укусил, а она все еще жива. Все еще жива? Небольшое переливание крови, дитя мое, пара дней покоя, и ты снова свежа, как утренняя роза. Сара, скоро мы будем вместе. Как только я сосчитаю до трех, бросаемся бежать. Запах свежей крови извечный голод пробудит. Новый жертвы час настал. Исполним ритуал. Буду щедрым в этот раз, чтоб пыл ваш не угас. Двое смертных предназначены мной жертву сейчас для вас. Все готовы? Раз, два, три. Выпейте их до капли. Три! Три! Что это? Кровь, милый, слежи ее. Что ж,
совсем неплохо. Мой светлый разум не подвел и в этот раз. Человечество от гибели спас. Когда мне Нобеля по праву вручат, злопыхатели мои замолчат. Альфред! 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 Вечная жизнь, лишь усталость и скука, и нет ей начала, и нет ей конца, в ней нет ничего, ни восторга, ни муки, все снова повторится. А разве это грех, что ты вампир? К твоим услугам целый мир. Тебе не нужен солнце, свет, лишь ночь и ветер сотни лет. Ты воин ночи, ты вампир. Ты взял в ладони этот мир. Внушаешь смертным только страх и слезы кровью на глазах. И снова ночь зовет с собой идти во мрак, ища покой. Один, как перст, и никогда не будет счастлива душа.